проходят сроки, зима иссякла на земных часах. Веселый беспорядок новостройки царит в сердцах, в селеньях и лесах. Сперва еще робеют дни подростки, на ощупь русло пробует река, и словно пятна грязные и звездки лежат во врагах поздние снега. Февраль свое покинул пепелище. И вот весна, неслышною стопой, вступает в мир, как в новое жилище. И в это ей не верится самой. Кипит земля и тяжелеет воздух, мужают солнце добрые лучи. Свой быт нехитрый в необжитых гнездах налаживают важные грачи. За тысячи верст через моря и долы они летели в край родной спеша. Привет, грачи! Пусть эти рощи голы, в них поселилась звонкая душа. И словно бы дождавшись разрешения задорного пичуги голоска, в лесу все разом ожили растения, вскипела верба, вспенилась ольха. А под землей вовсю идет работа, в оживших травах тихая возня. Уж не сказать, весна стоит у входа, вошла хозяйкой в светлый мир весна. Крошатся льдины ломким сургучом, как богатырь, снимающий кольчугу, река могучим двинула плечом. И стрежень застонал от напряжения, и небо, наклонившись над водой, опять свое узрело отражение, и солнце лик извечно молодой.
прожжение соков, беспокойство птиц. А на ветру еще ноги, ветви снуют, как руки бойких кружевниц. Мечтатель март, конструктор и философ. И этот лес графический похож на дней грядущих дерзостный набросок, на близкого цветения чертеж. Земля тепло на зло зиме хранила, и час пробьет, настанет свой черед, проснутся корни, и земная сила в соцветия и листья перейдет. Над полем голос жаворонка звонок, сверкает песни золотая нить, и юный мир, как маленький ребенок, дивится чуду, учится ходить. Струится сок из раненой березы, весенний пульс клокочет под корой. Но эти слезы, радостные слезы, от счастья тоже плачется порой.